Так, ну что, думали то, что я пропал? Но нет, Ну что? Что, будем проводить сегодня все главы метели, начиная за Алана, заканчивая Аделью. Ладно, я не знаю, что у меня за скин там стоит, ну что, погнали. Начинаем за Алана. Сегодня работа немного затянулась. Так, у меня интернет это подключен. И мне пришлось возвращаться Так. домой ночью. На улице была метель, Ладно. шум. Так. Нужно выбираться отсюда. Так, ну и начинаем бежаться. Отлично. Изи, катка, что могу сказать? Даже же кирку нашли. Так, no. Так, здравствуйте. Ну-ка. Нет, нет. Кто быстро. Это там шумит? Может, код успеем вести? 7, 1, 2, 3. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из Еще клетки. дверь успели открыть, но... Нет, у меня уже время не вышло. Сейчас посмотрим, какой у нас маньяк сегодня. У нас Фрэнк сегодня в виде доктора Кролика. А? Доктор Рэббит. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Все, пошел нахрен. Ну все, let's go лутаться. Так, шпилька отсутствует. Так, кто там сейчас? Нифигашечки. Ну, так. Так, что-то слепой какой-то. Так, засов отсутствует. Так, ладно, роняем шпильку. Черт. Какого черта? Вот согласен с тобой, Франк. Быстро. Быстро. Ух ты ж, блин. Так, не, все. Быстро. Ладно. Ладно, что, просрем и ничего. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто трогал по направлению? Так. Опять. Да. Ладно, просрали, ничего страшного. Ладно, просрали один раз, ничего страшного. Все, последняя попытка. Так, ну что, стену рушим. Так, сейчас кирки Б. Так, сразу же. Что это там Шумит. Так, ждем Фрэнка. Пока он принесет инструментальный ящик. Так, что ты нам принес? Не вижу Рима, если честно. Могу? Можно? А? Блин, я думаю, что можно так бросать. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, ищем засов. Так, где он может быть? Так. Где засов? Так, может, его где-то пропустил? Так.
Давайте сразу вот так вот сделаем. Спавнится. Где он может спавниться? Так. Макса нет. Вот он! А, вот это я дебил. Хорошо, ладно, let's go. Черт. Да там шумит. Давайте побалуемся. Почему бы и нет? Хороший начало. Скажите. Давай. Давай, быстрее. Шума, открывай дверь. Пошел в жопу! Сбиваем. Почему разбил стену? Это же громко. Ага! Иди в жопу. Где ты, черт возьми? В жопе мамонта. Все, пошел в жопу. Так, на улице здесь очень добрый щенок. Ой, какой собака-балябака! Так, ну-ка. Привет. Так, давайте сразу живот. Так, дверь мы. Что правильно? Отключаем. Панель вырубаем. Пошел. Все, давай. Давайте сейчас вот так вот. Почему весь... Почему у него ноги так грязные? У него будто по мясу ходил. Парюха ЖП. Ладно. До свидули! Все, let's go проходить. Пока, собачка. Пока, собачка. Может, мы когда-нибудь еще с тобой встретимся. Может, в следующем видео. Так. Так, все. Так. Все, let's go. Пока, Адель. Всем 14 нормально. Так, выйти в меню. Что ж, давайте переоденем Франка. Одеваем классический костюм и одеваем рыбак. Нашиваем главу Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Так, опять нашли мигать. Скутбоя. Я Так, сразу же Дэнска. Так, сразу же. Так, открываем. Нужно поскорее найти выход. Да, Эмили, мы с тобой выберемся. Так, тут как-то его отсутствует. Так, лом. Так, ламяра тоже отсутствует. Так, ищем... Так, 726. 726. Сюда бота. Есть гадка. Так, давайте сразу же лутаться. Нифига. Так, меня это тут отвлекали, но ничего страшного. Так. Так, черт. Что Франк это все может заметить. Твою же. Ты что там шумишь? Сложу быстренько инструментальный ящик. Еще времени, в принципе, полно. Нужно вернуться обратно в камеру. Эмили, не волнуйся! Мы выберемся отсюда. Надеюсь, он ничего не заметит. Да ничего не заметит, не переживай вообще. Черт, я не посмотрел там. Ладно-ка. Так. У нас Фрэнк опять это снова видел уже рыбака.
Наша маленькая рыбака из Колпая. А? Так, погоди-ка. Здесь Кто-то был? Ну, Вроде всё все на на месте. Так, а вот он уже идет. Такой скуф у нас. Рыбак. Так, теперь можно это... Да. Облутать его комнату. Плоскогубцы. Кажется. Так, вот этот Фрэнк может только активировать. Нажимаем это. Так, сразу же вот так вот можно сделать. Блин. Предохранитель больше не нужен. Ага. Так, сразу же бедро. Пишите ванну быстренько. Ванну мы полностью пролутали. Так, теперь облутаем эту комнату этого Фрэнка. Так, будильник, ну-ка. А могу ли он? Нет, нет. Так. Так, let's go. Так. Берем масленку. Бочечку. Так, все. Давай сразу вот это сделаем. Проклятие. что за шум? Быстренько вставляем предохранитель. Бля. Я ключи-то не посмотрел, да черт ты долбаная. Да. Ладно, ничего. Мой любимый звук. Куда он идет? Куда он идет? Куда? Обратно к себе. Он что проверяет будет? Да, Кто тут? погоди-ка. Кто тут ходит? Так, дверь я оставил вот эти открыты, потому что если мы их закроем, то Фрэнк это заметит и нас сразу же отравит. Так, смотрим. Что мог забыть? Ну, вроде И- все на месте. Пусть. Так. Так. Открываем. Так. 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 Блин. Нет. Так вот. Проклятие. Ты что там Шумишь. Что тут у нас? Так, мать на след. Да закрывайся ты, господи! Так. Кто это Там шумит. Так, сейчас Фрэнк пойдет разбираться, и мы сразу же... ну, не за ним, конечно. Если мы откроем калитку, то... Точнее, за решетку. Так, сейчас. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Попробую позвать на Так. помощь, если кто-то будет проходить мимо. Кстати, вставайте именно вот так вот. Вот так вот, чтобы Фрэнк вас не поймал. Кстати, может, я получше, может, успеем, может, маску клоуна, может, получим. Пока попробуем, не узнаем. Ага! Где ты, черт возьми? Так. Ах ты тварь! Так, Фрэнк узнал, мы помогли это Максу, и он понял, что мы его спасли. Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Так, ну давай. Ну, Макс, ну давай быстрее.
Кто-нибудь, помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Режем углы. Я уже думала, не выберусь отсюда. Так. Быстрее, а я... Ну-ка. Черт, за 7 минут все-таки. Ну ладно, ничего страшного. Ласку никогда не получил. А, Майнкрафт, let's go. Ой, пока никого не... Так, начинаю главу за Юджина. В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось покинуть За город, в Юджина. котором я жил. Ну или просто Евгения. Почему мне все время с этого реклама с губой? И переехать на неопределенное Определенное время. Куда? Сюда. Здорово, пачка. Ума. сделаю. Чем? Собака, заткнись, собака. А ну заткнись! Так, вот наш. Куда он идет? Так, вот к нам идет. Маньяк. Вот еще рыба. Отходим, типа, боимся его. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Так. Чё? Телефон нашел. Раз. Что? Понял. Понял. Поздал, понял. Так. Так, слушай, давайте вот это сразу сделаем. Так. Какой пароль? 346. 346. Кусачки, окей. Окей. Так, давайте сразу. Вот это давайте сделаем. Вино сразу же. Согласен. Так. Просто собачка такая сидит. Куда он идет? А. Так, он что, сюда идет? Нет, куда? Нет, нет, я сейчас мог что-то забыть. Так, Погоди. погоди-ка. Что-то Здесь не так. Ну, А, здесь все есть. Так. Ага. Так. Так, давайте сразу вот эту загадку сейчас. А, блин. А где она? Ладно, потом разберемся. Так. А сразу же вот это давайте сделаем. Да, наверное, это ручка от электрощитка. Я понимаю, да? А, блин, зайчный. Я что, успела болтусь открутить? Быстренько. Еще проиграем или что? Нет, все, я уже не успею там уже. Все успели.
Чисто. Куда он идет? А, понятно. Погоди. Что-то здесь не так. Ну-ка. А Фрэнк вот этого не замечает, потому что когда он откроет дверь, он звенит, он даже на это не реагирует. Кстати, я записываю, если что, поздно. Так, быстренько идем это вот это 2 числа. Изи катка. Сидел у берега один рыбак. Он поплыл целый час. Как вдруг стонул тучи в небе. Погас огонь костра из-за дождя. И сейчас звезды остался месяц. И грустный взгляд у рыбака. Но мы уже решили вот эту загадку. Что тут смазка? Окейшки. Какой-то. Что тут у нас? А, штопор. В смысле? Я аж рукоятку-то это от этого топора чуть нашел. Блин, придется мне туда идти, походу. Да-да-да, тут рукоятка. Я что, топор успею? Так, что я мог забыть? Что я мог забыть? Скажите мне. Просто стоим такие с топором. Куда? Нет, он к нам идет. Так. Опять. Рэб. Пишет. Так, отходим. Боимся его. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Если что, можем его врезать прям этим топором. Так, слушайте, давайте вот давай. Так, сразу эту ручку. Так, вода уже все слилась. Так, быстренько. Нет, все, я уже ничего уже не успею. Поэтому идем обратно в камеру. Куда он идет? Опять к нам. Да, погоди-ка. Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Так, все, хорошо. Отключаем сигнализацию. Все. Отличное место, чтобы спрятаться. Угу, согласен с тобой, Юджин. Слушай, может кассету-то посмотрим? Ладно, может в следующем ролике еще. Так. В смысле дотянуться? Так, так надо сделать. Да. Я застрял. Эй! Я застрял в стуле! А, вот все. Ну-ка. Ну, Юджин, все, не выпятывайся. Так, все, это стул мы забираем. Так. Так, сразу же, так, давайте вот это сразу же сделаем.
Кстати, почему-то Юджин закручивает почему-то это именно в темноте. Так, собака не лает. Тыц! Туцк, точнее. Так, сразу же вот это. Так, давайте сразу вот эту загадку давайте. Так, вот в кирпичке. Путь в спасение лежит в метре от будущего. Ага, окей.